Внучок, слушай, мне ходить не рекомендовано, так что это, как вы? У меня же вены болят. Можешь, пожалуйста, спросить у бабушки, что делать? У дедушки варикоз. Спроси у бабушки, что дальше делать? Бабушка, дедушка варит коз, что дальше? Варит коз? Что дальше? Дальше, походу, в психушку ехать. Скажи деду, пусть перестанет нести всякую фигню. Я бы сама ему это сказала, но у меня кости ломит. Пусть дедушка не страдает, бабушка ломает кости. Дед, чтоб ты не страдал, бабка тебе ноги переломает. Нифига себе, у нее радикальное средство от варикоза. Скажи это козе драной. Если она сунется, я ей кости пообламываю. Лучше пусть передаст спиртовой компресс. Передай, что дедушка козу драную побьет. Пусть бабушка спирт передаст. Дед с козой дерется, просит водки. Да видно, он уже нализался. Какая водка? У него белая горячка. Тут скорая нужна. Бабушка по-скорому предлагает белье тепленькой. Дед, тебе бабушка беленькой предлагает, но горячей, зато быстро. Вот зараза, поняла, что мне спирт не для компресса нужен. Провоцирует. Угу, так я и признал. Скажи, что я не собираюсь за воротник закладывать. Передай бабушке, что дед не собирается колдырить. Бабушка, дедушка отказывается колдырить. Ну, воровать. Что? Как он отказывается? Мы же с ним договаривались, чтобы он дошел до Ильиничной и трешку навоза украл. У нас все удобрение закончилось. Передай деду, чтоб частицу навоза точно взял. Бабушка говорит, дедушка часть навоза. Точно. Дед, не знаю точно почему, но бабка говорит, что ты г-кусок. Старая дура, такое при внуках говорить. В голове одна вермишель. Ничего вообще не соображает, что он и язык умелит. Дедушка говорит, только и может языком чесать. Вермишель в голове. Дедушка научился языком голову чесать. Просит вермишель. Какой молодец! Хоть и старый, но новому учится. Научился языком голову чесать и за это хочет вознаграждения. Вермишель. Одним словом, имбецил. Передай, если свинью и корову покормят из корыта, поест. Бабушка говорит, что свинки и коровки покушают из корыта, а за ними дедушка доест. Деда, когда коровы свиньи наедятся, доешь за ними из корыта. Вот зараза, оскорбляет меня еще. А я буду умнее. Скажи, что я ее все равно люблю. Дедушка бабушке умнее, но он ее любит. Дедушка тебя любит, хоть ты и тупая. Не, ну это уже вообще. Это уже ни в какие ворота не лезет. Это не то, что на голову не налезет. Это черти что и сбоку баньки. А этот старый индюк перешел все рамки. Пусть перестанет нести лабуду. Передай. Бабушка передает дедушке, что это вообще ворота. Не то, что уже индюк головой в старые рамки лезет, а вообще черт перешел. Лобода с бантиком. Дед, у бабки, походу, инсульт. Чего? Не может такого быть. Это бред сивой кобылы. Скажи, если не верит, пусть улыбнется. Передай, это бред кобылы. Если бабушка не верит, пусть попробует посмеяться. Бабушка, ты кобыла. Если не веришь, попробуй заржать. Конечно, кобыла. Прямо впряглась и тащила на своем горбу всю эту семью. Терпеть его не могу. Чтобы его духу тут не было. Передай. Бабушка терпеть не может дедушкин дух. Дед, ты воняешь. Чего? Я терпеть это не собираюсь. Скажи, что я... Бросаю ее и ухожу жить к Ильинишне. Ирочка, дед бросает водку и уходит к Ильинишне. Дедушка с водкой завязал, идет к Ильинишне. Вот молодец, неужто за голову взялся и идет за навозом? Скажи, если он идет, пусть будет осторожнее, чтоб его Ильинишна не спалила.
Пусть поторопится, а то Ильинична может сжечь. Деда, бегом к ней. Ильинична горячая женщина. Внучок, а тебе не кажется, что информация где-то искажается? Ну-ка, переспроси у бабки, не против ли она, чтоб я переехал к Ильинишне? Спроси, не против ли бабушка, чтоб дед погостил у Ильинишны? Бабуль, ты не против, чтоб дед пригласил в гости Ильинишну? Конечно, не против. Я колбаски нарежу, мясо перебью и печеночки нажарю. Передай дедушке, что бабушка печень отобьет, колбаску отрежет и зажарит. Дед, я бы на твоем месте к Ильинишне не совался. Шо? Бабка угрожает, что ли? Еще как. Это на нее похоже. Но с Ильинишной я погорячился, конечно. Скажи, что я извиняюсь и вычеркиваю Ильинишну из своей жизни. Передай, дедушка извиняется и убрал Ильинишну из своей жизни. Дедушка Ильинишну завалил, извиняется. Что? Ильинишну завалил? Выходит, сядем в тюрьму из-за навоза. Вот навоз.